Вчера, 12 мая, на территории городской больницы открылось отделение дневного стационара. Стационар рассчитан на 40 коек будет работать в две смены и расположен в инфекционном отделении. Директор Бердянского территориального медицинского объединения Юрий Грицкевич просил бердянцев не беспокоиться об опасном соседстве. Входы у отделений разные, потоки не смешиваются и риск заболеть каким-либо инфекционным заболеванием, по словам Юрия Аркадьевича, нулевой. Сбылась наша мечта. 12 числа мы открыли дневной стационар многопрофильные, где будут находиться больные с патологией сердца, неврология, хирургия. Те, которые у нас получали лечение на красной, которая была назначена сначала стамузскими специалистами, теперь они будут его получать здесь, у нас» переезду подготовились основательно. Благодаря спонсорской помощи в отделении закупили 20 новых кроватей. Провели косметический ремонт помещения. Заведующая отделением дневного стационара Гелена Грачикова уверена, здесь пациенты будут получать всестороннюю помощь. Отделение включает в себя 40 коек, 15 коек эндокринологического профиля, 15 неврологии и 10 кардиологических. Работаем в две смены. Рабочий день с 8 до полчетвертого. Но если будет необходимость и стационар будут переполнены, возможно удлинение рабочего дня. Тем не менее, стационар на улице Красной также продолжает свою работу. Юрий Грецкевич подчеркивает, переезд завершил разделение услуг, которые оказывает первичная и вторичная медицина. Стационар на Красной, он принадлежит, он находится в ведении э первички, скажем так, и однозначно он и открывался для того, чтобы получали амбулаторную помощь больные, которые находятся на лечении у своих участковых терапевтов. Но в связи с тем, что разделение не было доведено до конца, получилось так, что смешались на одной площади и узкопрофильные больные и терапевтические. Но, еще раз повторяю, если у кого-либо из больных не будет возможности пролечиться в нашем дневном стационаре на базе нашего ТМУ, они могут получить помощь, такую же, только в менее комфортных, скажем так, условиях на красном. Вокруг переезда дневного стационара на территорию горбольницы велось много споров. Буквально на прошлой неделе многие депутаты настаивали на том, чтобы руководство города обосновало жителям переезд стационара из одного места в другое. И просили, чтобы общественность принимала непосредственное участие в обсуждении реформ в медицинской сфере. Городской голова обещал держать бердянцев в курсе, а Юрий Грицкевич заверил съемочную группу в том, что переезд согласован с общественностью. Депутаты давно поставлены в известность, они знали о наших планах. Затем у нас был общественный совет, на котором мы общественность поставили в известность, что мы 12 числа собираемся уже открывать. Ну и до этого были выступления как в прессе, так и на телевидении о готовности открыть подобное отделение. Сами медики, перебравшиеся на новые площади переездом довольны. Говорят, теперь у них не просто дневной стационар, а полноценное отделение. Ну нам здесь комфортнее. И я считаю, что и пациентам тоже. А чем комфортнее? Ну, во-первых, у нас тут отдельные палаты. Во-вторых, там у нас было все в одной палате. Вот. А тут у нас отдельные палаты и, и кровати у нас красивые и удобные. Ну, считаю, ну, пришел, пришел больной, полежал только сколько можно, потому что на красной не было таких условий. Потом работали мы в три смены и шли потоки один за одним. Пациенты о а Навасии стационара тоже отзываются положительно. Говорят, стационар, расположенный на улице Красной, ни в какое сравнение не идет. Лечусь в дневном стационаре. значит, Начала свое лечение я по красной. И я хочу сказать, что по сравнению, конечно, какие условия там и здесь. Здесь намного лучше. Здесь вот как бы отдельная палата, кровати очень удобные. Вот, там вот как в гамаках было. Вот. И, конечно же, здесь и светлее, и все. Ну, обслуживающий персонал ⁇ это просто чудо. Юрий Грицкевич обращает внимание, при стационаре постоянно находится врач и узкие специалисты. Эндокринолог, кардиолог, невропатолог.